Четко чувствую дистанцию, он видит ваши ошибки, и он может поразить максимально эффективно. Сейчас мы покажем, как можно были такие, так называемые, двуручные, двуручные которые владели как правой рукой, так и левой. Вот представьте, во время боя, как поранили, там, допустим, правую, если ты не умеешь владеть левой, то шансов владеть надо как правая так и левой. Насколько казаки много уделяли внимания и времени. Палею, покажи это. Это захар. Он защищен со всех сторон. То есть подойти к нему практически нереально. Вот таким способом он может отбивать стрелы. Вот это атака. Он нападает и практически не дает шансов противнику как на защиту, так и на поражение. чтобы научиться этому, вы прекрасно понимаете, надо потратить много времени. Сейчас мы вам покажем так называемый тренировочный кабельный бой. Как казаки тренировались и как оттачивалось свое мастерство. Браты,